с вами я, снова Роберт. Сегодня я буду вам показывать, где найти будку. Только я не знаю, как она правильно называется, но мне не важно. Напишите. А потом остальные секретки покажешь. В этом видео я все секретки покажу, которые я знаю. Первая секретка — это будка. По-моему, она сейчас ничего не делает, я ее уже видел. Я просто к ней подошел. Я в одной локации 3 секретки знаю, еще в одной 2. Короче, слушайте, находите эту дырку, потом проходите вот так. Ну, можете не летать, короче. Идете до этого дерева, останавливаетесь, берете транспорт, не летающий, а ездящий. Берете, делаете так и едете прямо. И сейчас мы нашли Эльвир, я этого никогда не находил. Так и сейчас я наткнулся на какой-то стул, который я не находил. Сейчас мы доехали до этой будки. И вот она. И сейчас, как вы видели, я где-то там сзади нашел что-то непонятное. Давайте там долго подождем. Там будка. Секреткам. Заходим опять в эту, реклама. Кстати, я вам кое-что забыла показать. Короче, заходите сюда, потом я выхожу и смотрите. Куча монет. Заходите сюда дальше. Я покажу вам самые страшные секретки лично для меня. Поверьте, лучше вот коки взять. Потом берете портал уменьшения, уменьшаетесь до максимума и потом удаляете портал, можете не удалять, идете туда, потом туды, и вы видите, бун-буна, вот видите он, и вы потом выходите, можете не увеличаться, а сразу прямо вон в те елки ехать. В моем случае на мотоцикле. Куда-то туда. Потом мы едем сквозь этих елок там. И потом мы умираем. Да, но это так не экранировалось хоть. Короче, смотрите, едете, куда вы заходите, а где мотоцикл, а вот.
Можете не увеличаться, стой. Короче, сейчас вы тоже видите, кто из вас видел эту сирену, тот ее видел. Мне она странно показалась, я ее еще не видел. Короче, едем, потом тормозим. Кто это видел, у кого уже обезьяны не появятся. Кто не видел, того обезьяны появится в этом цирке. Я в первый раз испугался, я вам не рекомендую. Короче, это очень прикольно. Если хотите напугаться. Дальше. Вот опять мой мотоцикл с неба прилетел за уменьшение. Теперь мы должны не разгоняться. И просто ехать. Пока не увидим. Вот это вот мелкую штучку. Едем, прямо едем и выходим. Дальше сюда подходите, и у вас вот такие вот человечки появляются в предметах. Вот, смотрите. Вот он. Елка. Смотрите, тут вы думаете, что их только можно удалить. На самом деле нет, смотрите. Хамикадзи. И это все примеры. Это тут все пасхалки. Это тут все секретки, которые я тут знаю. Следующая локация. Острова. Я не понял. Короче, сейчас я в эту локацию зайду и вы увидите. Но я впервые ту сирену увидел. Надо как-нибудь потом за ней сгонять в конце видео и проверить, вдруг сильно горловый бессмертный появится. Дальше вы тут летите, видите тот островок, хотя можете не летать. Короче, берете любой мопед, в моем случае. Видите этих пингвинов? Многие из вас думают, что вы получите, на самом деле нет. Даже вот этот вам пончики не даст. Никто вам ничего нового не даст. Если их всех коснуться, так, по-моему, то смотрите, кого можно получить. Он тут уже есть. Я знаю. Ну, вот это секретка на самом деле. И дальше потом берете опять любой мотоцикл, что угодно из езжущих транспортов. Потом едете по на тот островок. Я с ускорением на Бэтмобиле. Хотя не на тот островок. Что там в воздухе? Я там что-то в воздухе нашел. Ты не догонишь. Она исчезла. Не исчезла, давай пока. Ой, покажу. Видишь? Блин, что там в воздухе? Мне просто показалось, это жаль. Что это? Это не секретка. У нас сквозная мне всегда, когда больше не будет, всегда
всегда пугал черная солнце. Или это надо уточнить? Теперь потом вы видите вот это вот чудо. Короче, потом... Смотрите, что я возьму. Мой любимый. Вот видите, вы думаете, что вот эту обезьяну получите. Хоть у нас и есть уже обезьяна такая, не качающаяся. На самом деле нет, вы вот это вот получите. Это и я перехожу. Это все секретки, которые я только наизусть запомню. И сейчас мы вернемся. Вот если не знаю, где были, и мотылька, но я забыл, в каком месте они. Короче, сейчас наша задача найти опять эту сирену и долго там подождать. Вдруг это тоже секретка, я не знаю. Короче, сейчас мы обязаны до этой сирены дойти. А я не... А то я не то, я не в ту, я в локацию зомби зашел. Так, сюда, потом, сюда. Убежим. И все, теперь мы должны найти это. Берем кочки. Это ранец или твои крылья? Короче, сейчас мы летим. Потом видим эту дырку опять, да? Все помнят эту дырку. Идем к тому дереву, как вы помните. Или не помните. Ставите мопед. Какой-то транспорт, в общем. Едете прямо. Короче, я просто... Зачем я там сверну? Ну, я, в общем, пожалел, что свернула. И не надо было сворачивать. Короче, вы помните, что идем к дереву какому? Я уже сам не помню. Вот к этому. Идете сюда, берете супермедленный транспорт, чтобы ничего не пропустить. Например, в моем случае я возьму котика. Вот этого осла. Паровозик, автомобиль на сидер. Ты сворачиваешь. Вижу. Паровозик, автомобиль на сидер. Паровозик, автомобиль на сидер. Паровозик, Кабинет, 13, паровозик, Автомобиль, 13, паровозик, Автомобиль, 13. Ну, и в итоге мы вообще ничего не нашли. Ни будки. И точка. Ну, и сейчас... Я покажу вам только это.
Так, и сейчас я вам покажу то, что я был в шоке. И барабанная дробь, тадам. Тадам ты... Что? Как? Мои деньги видишь? Просто все. Деньги! У меня дофига денег стало очень. Я ничего тут не делал. Видите, там 2000, короче. У меня 8000. Я за один взмах ничего не мог сделать. Я решил, что буду копить, чтобы просто купить весь магазин Чикенгана. Как бы он оценивается 20 тысяч рублей. Монет, точнее. А у меня 8000. Сейчас я вам сыграю небольшой захват фляга, только не так. Только не так. Вот так. Только не так. Вот так. Классно, обожаю. Только не так. А так. Только не так. А так. И вот смотрите, моя любимая рука. Наш чемпион. Да, конечно. Чтобы чемодан Чикена все это время был у меня? Вы издеваетесь? Все это время у меня был чемодан. Один раунд я хочу сыграть. Чемодан Чикена в опасности. У свинцев один. Чикена снял, короче. О, нет, о, нет, о, нет, о, нет. Короче, слушайте, наш план. Ты что, делаешь? Мой план, что пришел убили теперь. Чемодан у меня, чемодан у меня. Я бегу на базу. Свинтусов 2 должно быть. Если, конечно, я добегу живым. Вот. Флагу у тебя достави на базу. И барабанная дробь. Все. Еще один и все. Кстати, я знаю один трюк небольшой, чтобы залезть в небеса. Идете сюда, берете кулачки, смотрите на мой молоточек. Садитесь, потом делаете так, потом прыгайте. У меня это только один раз получилось. Давай, братанчик, давай я тебя засечу. Давай, чуть-чуть. Я тебя засечу. Какого? Ну, меню и сейчас вышло время. Всем пока-пока.